Тишина на площадке. Звук. Камера, мотор, хлопушка. Сцена 10, кадр 1, дубль 1. И начали.
Вот это вот что было? А это что вот еще такое бег? Стой! Обратно! Я вас спасаю от акули! Ви спасені! А я догнав акулу! Я вас спасу! Я вас спасу! Я вас спасаю! От акули! Для чего? Юр! Звук. Камера. Хлопушка. 4, 5, дубль 2. Начали. Что мне в глаза светит солнце? Нет, я просто, чтобы испортить не было там. съема компенсации. Вова, держи, пожалуйста, максимально. Я же режиссера держу, я же его помощник. Короче, Я работай вне кадра держу. Все, ребят, понятно? Но в кадре я Кто держу на вас режиссера.